Короче, победили звук. Все, он ушел. Ну как сказать, победили. Значит, в расстроенных чувствах решили дернуть форсунки, потому что было подозрение еще на детонацию. Дернули форсунки, и он то появляется теперь, то пропадает. Вот сейчас его нету. Вот, пожалуйста, послушай. То есть завтра буду покупать все форсунки и посмотрим, что получится. Потому что звук реально то появляется, то пропадает.